называется, в карандаше. Он ел с ножа, как брат Иванушка хлебал с копытца, перебегал дорогу перед черной кошкой, садился на ежа, хватал дурак синицу и никогда 7 раз не мерил. Понемножку его любили девки и матроны, но он-то в лес сбегал, то на рыбалку, с плохой овцы пытался стричь купоны, и как баран на ворота глядел на палку, шепча, конечно, 2 конца. Он знает, как рыбку съесть и посидеть удачно, но хорошо 2 раза не бывает, а вот на ё бывает однозначно. И золотник, что мал да очень дорог, ни в портмоне, ни в банке не прижился. А что язык его лютейший ворог, он знал, хоть молча жить не научился. Не верил и тому, что пошлая копейка рубль бережет, что время лечит рану. Медведя, значит, неубитого шубейка. Так это да, делил бывало с пьяну. Не укради, само собой, все непременно. Хотя, а как иначе, было сплыло. Не зарискайся, от чего там, верно, верно. Кривая вывезет, но как-то очень криво. И под конец, конечно, про работу, что, мол, не волк, уже проведен тест. Копать от сих и до обеда мрачные заботы. Но Бог не выдаст, а свинья зубом не съест.